Всем привет, меня зовут Игорь Либанов. Хоровод – попытка поймать северное сияние. Хоровод – древнегреческий групповой танец, древний народный круговой массовый обрядный танец восточных славян, известный также в Польше. Содержит в себе обрядовое или необрядовое массовое игровое действие, танец, пение, хоровое пение. Возникает вопрос, почему древнегреческое слово, а не русское? Может быть, это слово оказалось под запретом? Круговой танец распространен в основном у славян. Танец – ритмическое, выразительное движение тела, обычно выстраивается в определенную композицию и используются музыкальные сопровождения. Танец, возможно, древний из искусств. В природе у животных встречаются брачные танцы. Люди недалеко ушли от природы. Танец – это способ привлечь партнера противоположного пола для любви. Хоровод – попытка поймать северное сияние, а именно солнечный ветер, который вызывает северное сияние. Хоровод – оптимальный вариант танца. Есть народные игры, когда человеку не дают возможность сбежать из центра хоровода. Хоровод не отражает национального характера, а именно дружелюбия. Особое дружелюбие народ не отличается. В 1303 году в Дмитрове на магическом шутовом камне 4 князя заключили мирный договор. Это получило отражение в гербе и флаге города Дмитрова. Междоусобные войны грозили уничтожением государства. На мой взгляд, князь нужно провести и перевести на современный русский язык король.